Самооценка 2. Общение без разговоров. День 28. Это день, который завершает наш марафон. И завершать мы, конечно же, будем его с помощью Positive EFT, с помощью выхода. То есть мы будем выходить из хорошего состояния в отличнейшее состояние, прорабатывая отношения с определенным человеком. Работать мы сегодня будем особенно, как рекомендует Сильвия Хартман. Положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. И прорабатывая того человека, какого-то человека с помощью сегодняшнего раунда, мы начнем с того, что мы просто будем называть его имя. Кто бы ни был этот проблемный человек, мы сейчас будем просто называть имя этого человека. И ты будешь называть свое, я буду говорить имя. Я буду просто говорить имя. А ты будешь называть именно того человека, чьи отношения с кем ты хочешь проработать. Держа руки на груди, скажи имя этого человека. Даша, может быть Олег, может быть мама, может быть папа, может быть кто-то, что-то еще, брат, сестра, бабушка, дедушка. И простукивай, сказав это имя, войдя в такое хорошее медитативное состояние, спокойное состояние, когда тебе дышится нормально, дальше простукиваем по точкам имя этого человека. По третьему глазу. Имя этого человека. По началу брови. Имя этого человека. Край глаза. Имя этого человека. Под глазом. Имя этого человека. Под носом. Имя этого человека. Подбородок. Имя этого человека. По ключице. Имя этого человека. Под рукой. Имя этого человека. По большому пальцу. Имя этого человека. По указательному. Имя этого человека. По среднему. Имя этого человека. Безымянному. Имя этого человека. По мизинцу. Имя этого человека. По ребру ладони. Имя этого человека. Снова положи на грудь руки. Сейчас мы освободились от некоторых блоков в нашей энергетике, в системе вот этих вот энергетических каналов. И сейчас спрашиваем себя, что нужно дальше. То есть как можно выйти в еще более хорошее состояние, как вывести наши отношения на новый уровень. И я сейчас хочу сказать такое. То есть мне хочется такое. Мне именно это хочется, и я это озвучиваю, и сейчас буду простукивать то, что мне хочется дальше. Хочется мне, чтобы я ничего не делал и никуда не бежал, чтобы отношения наладились с этим человеком. Я хочу ничего не делать, чтобы пусть и позволить этим отношениям наладиться самим. По макушке. Я хочу ничего не делать, чтобы отношения с этим человеком наладились. По третьему глазу. Я хочу ничего не делать, чтобы отношения с этим человеком наладились. По началу брови. Я хочу ничего не делать и никуда не бежать, чтобы отношения с этим человеком наладились. Крылза, мне не нужно ничего делать и ни на что никак реагировать, чтобы наладились отношения с этим человеком. Под глазом. Мне можно легко отпустить любые воспоминания и привязки к этому человеку и ко всем событиям.
под носом, чтобы с этим человеком отношения наладились. Подбородок. Мне можно позволить этому человеку быть собой, а себе быть собой. Учиться, и мне не нужно вообще ничего делать, думать или как-то реагировать. Под рукой, чтобы наладились отношения с этим человеком. По большому пальцу. Мне не нужно вообще ничего делать, чтобы улучшились отношения с этим человеком. По указательному. Мне можно отпустить все, что... Мне можно отпустить вообще все, чтобы и позволить отношениям наладиться самим. По среднему. Я хочу ничего не делать вообще, чтобы отношения наладились. По безымянному. Я позволяю отношениям налаживаться самим. По мизинцу. Я позволяю этим отношениям выходить на новый уровень, делаться лучше, когда я вообще ничего не делаю и никак не реагирую. По ребру ладони. И я позволяю этому случаться. Снова положи руки на грудь, скажи: я хочу ничего не делать, чтобы эти отношения вообще сами наладились. Теперь мы вышли на еще один уровень, на еще более хорошее состояние. И что приходит еще, что тебя еще больше порадует? То есть мы еще озвучиваем, проговариваем то, что нас радует больше. Что приходит как следующий какой-то ответ. Я хочу, чтобы этот человек сам позвонил, сам пришел, сам захотел со мной встретиться. По макушке. Я хочу, чтобы этот человек сам хотел со мной встречаться, звонить, общаться со мной. По третьему глазу. Я хочу, чтобы этот человек сам хотел общаться, встречаться и взаимодействовать со мной. По началу брови. Я хочу, чтобы этот человек сам хотел общаться, встречаться и взаимодействовать со мной. Край глаза. Я хочу, чтобы этот человек сам хотел встречаться, общаться и взаимодействовать со мной. Под глазом. Я хочу, чтобы этот человек сам хотел общаться и взаимодействовать и общаться со мной. Сейчас мне приходит следующее открытие, раскрытие. По носам. Потому что ему очень хорошо со мной. Подбородок. Потому что он счастлив быть со мной. Или она. Учиться, и нам не нужно ничего специально делать, говорить, чтобы быть вместе. Под рукой. Я хочу, чтобы этот человек со мной просто был счастлив и рад мне. Большом пальце. Я хочу, чтобы это было естественно, что он счастлив и рад, или она, видеть меня и общаться со мной. Я хочу, чтобы он или она активно сама шла на контакт со мной. Я хочу, чтобы обстоятельства сами складывались так, что мы вместе. Я хочу, чтобы она всегда была рада видеть меня. Я хочу, чтобы она думала обо мне или думал, и сам активно шел на контакт. Потому что она счастлива быть со мной. Положи руки снова на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. Что тебя еще больше порадовало бы, радует? Можно позволить
Можно позволить не волноваться о том, где она и что она с ней. По макушке. Можно позволить себе не волноваться о том, где она, что с ней и так далее. По третьему глазу. Можно позволить себе не волноваться, не думать, не контролировать, не беспокоиться об этом человеке. По началу брови. Потому что мы и так все соединены, и это огромное счастье и радость осознавать, что я также соединен с ней, а она со мной или с ним. Под глазом неважно, кто что делает, кто где там, как проявляет себя. Но можно расслабиться. Так можно не волноваться и не контролировать, и не беспокоиться, и не фантазировать. Включиться можно позволить человеку быть собой, а себе быть собой. Под рукой. И все, что какие-то сбои между нами в невидимом чем-то, каком-то на эмоциональном уровне, просто исчезают. Потому что этот человек счастлив быть со мной. По указательному. И я счастлив быть с ним. По среднему пальцу. И мы соединены на высшем уровне. Безымянному. И эта связь ощущается. Единицу. Поэтому можно не беспокоиться ни о чем. По ребру ладони. Можно не беспокоиться и можно расслабиться и не думать. Снова положи руки на грудь. Что у тебя возникает дальше? Чем ты еще хочешь порадовать себя в отношениях с этим человеком? Между нами происходит бесконечный зеленый поток любви. Макушка, между нами происходит бесконечный зеленый поток любви. По третьему глазу. Между нами происходит бесконечный зеленый поток любви. Начало брови. Между нами происходит бесконечный зеленый поток любви. Край глаза. И следующая точка вот это подсказывает мне, что еще порадует меня вот такая фраза, такое представление. И самые разные обстоятельства и события показывают и подтверждают по глазам, какой между нами чудесный, мощный поток любви. Под носом. И этот поток любви будоражит ее сердце, когда она думает обо мне, поэтому ему приятно думать обо мне. И мое сердце будоражит этот поток любви. И это прорывает дамбу любви в моем и в ее сердце. Под рукой. И мы оба наслаждаемся этой любовью. По большому пальцу. Между нами мощный, все больший и разнообразный чудесный поток любви. По указательному. Между нами мощный поток любви. По среднему. Вне зависимости слов, действий, поведения, масок, поведения каких-то других людей. Безымянного. Между нами поток любви. И ее всегда радует думать обо мне. Мизинцу. Поэтому ему хочется со мной общаться и быть рядом. По ребру ладони. Потому что между нами божественный поток зеленой любви.
Я бесконечно благодарен Богу за то, что мы все соединены, и особенно я соединен с этим человеком. По макушке. Я бесконечно благодарен Богу того, как все устроено, что мы все соединены. И этот поток любви происходит между нами. Независимо ни от чего. По третьему глазу. Я бесконечно благодарен Богу, осознавая, как это все устроено, и что мы соединены с этим человеком. Что между нами происходит этот поток любви. Начало брови. Я бесконечно благодарен Богу, что так и происходит, что мы соединены. И что с каждой точкой, с каждым простукиванием этот поток делается все чище, ярче и приятнее для меня и для этого человека. Под носом. Я хочу знать, что этот человек тоже это чувствует и вспоминает обо мне хорошими мыслями. Подбородок. И исцеляется его сердце, поэтому это хорошо и для меня, и для него. Учиться. Я хочу знать, что это хорошо, и что это полезно и для меня, и для этого человека делать такую работу. Под рукой прочищать этот поток и позволять этому человеку испытывать очень хорошие чувства от мысли обо мне. Большому пальцу. Этот поток делается все чище и мощнее. По указательному этот поток делается все чище, ярче и мощнее. По среднему этот поток делается все чище, ярче и мощнее. Безымянному. Я позволяю этому человеку любить меня, и себе любить себя, и его, и испытывать этот поток любви. По мизинцу. И мне вообще ничего не нужно делать. И ему тоже. И даже говорить. И даже как-то специально идти на какой-то контакт. По ребру ладони. И я благодарен Богу, что так все устроено. В теле, уме и духе. И положи руки сюда. Вполне вероятно, что еще у тебя есть какие-то фразы возникают, которые еще больше тебя порадуют. Дошла ли ты до плюс 10? Как этот человек в твоем представлении вышел ли он до плюс 10 тоже? Хочется ли этому человеку нести хорошее тебе в твое поле, давать хорошие плоды, нести хорошее, что у него есть, тебе? Возможно, что это будет следующая фраза для твоего следующего простукивания. Надеюсь, ты теперь научилась вот этой технике проработки отношений с помощью Positive EFT. Надеюсь, ты дошла до плюс 10. Это так называемое событие исцеления, до которого Сильвия Хартман рекомендует доходить всегда. Когда какой-то финишной прямой или когда какой-то медали золотой, до которой ты в соревновании добегаешь в конце. Если ты начинаешь этот путь, то лучше добегай до конца, доходи до конца, до healing. Это называется healing event, то есть событие исцеления. Можешь простукивать дальше. Еще. А я же хочу сказать, что благодарю тебя за этот марафон. Если ты будешь проходить снова и снова эти видосы, то у тебя будут еще и еще улучшения в отношениях с людьми. Они могут быть настолько естественными, что ты можешь даже их не заметить, но они будут очень мощными. И просто посмотри свои комментарии, пиши по этому комментарию, чтобы видеть, что меняется твоя ситуация, меняется твое общение. И у меня есть партнерская программа. Ссылку на эту партнерскую программу я в описании под этим видео добавил. Переходи туда, смотри видос про партнерскую программу. Возможно, ты захочешь в соцсетях поделиться о том, какой классный был марафон, какие у тебя были изменения. И это будет интересным опытом и, может быть, идеей, как можно зарабатывать на партнерских программах. И ты можешь рекомендовать меня, у меня тоже есть партнерка. Благодарю тебя огромное за эту работу на пользу всех, с кем ты связан, в том числе и со мной. И увидимся в следующих марафонах, они будут интересными. Я планирую дальше делать
следующие марафоны на разные темы. Пиши мне, на какие темы ты хочешь, что у тебя осталось, что поменялось. Спасибо огромное. Увидимся. Спасибо.